За окном завывает метель, мир укрыт пеленой ледяной. Но в душе расцветает апрель, если рядом камин и покой. Яркий танец веселых огней, треск поленьев в густой тишине. Стало в комнате сразу теплей, блики пляшут на белой стене. Шерстяной и затейливый плед, в чашке чай золотистый дрожит. Суеты здесь изматывающей нет, время медленно, кротко бежит. Мысли плавно текут, как река, в этом рыжем уютном плену. Грусть отступит легка и хрупка, погружая мечты в глубину. Пусть зима за порогом кружит, здесь оазис тепла и добра. Сердце радостью тихой дорожит у живого лесного костра.